всегда тахикардия, стенокардия, и врачи никак не могли определить, что именно у меня в сердце. Изнуряющий кашель, сухой Да. Это, кашель. оказывается, вот, у меня не хватает, вот эта кровь не вкачивает в сердце, и начинается вот этот кашель. И он мне сказал, быстро надо делать вам операцию на сердце и менять клапаны. Мне назначили всю жизнь, говорит, будешь пить варфарин с дидоксином. Не будешь прерывать, потому что варфарин будет разжижать твою кровь, чтобы не было тромбов, а дидоксин, оно будет поддерживать сердце. Я когда узнала о бальзамах, я сразу в первую очередь пришла на здоровье. Я 2 дня пропила, и на следующий день вот так смотрю, не чувствую. Я уже привыкла, что она без конца стучит, мерцалка, это постоянно. А это такая тишина. Я так обрадовалась, думаю, вот это сила бальзама.